Бог столько раз стучался в сердце к вам, как Он стучит ко всем людским сердцам. Летели дни и годы будто в дым, а Бог о вечной говорил любви. В ночной тиши Он говорил о том, что жизнь проходит в суете пустом. Хотел спасти от смерти вашу суть, но вы не захотели в этот путь. Он звал в любви, дая прощение, но вы скрывались в напряжении. Он шел, стуча в закрытый дом, но вы остались в сердце сном. Он видит боль, когда никто не видит, и в тишине душа его все дышит. Он дал вам крест, как знак любви и жизни, но вы закрылись в собственной пустыне. Он столько раз хотел вам зрение дать, чтоб Божью благодать могли узнать. Без Него дорога в никуда.